Двусторонний камин или даже трехсторонний сделал мастер Володя. Камин с открытой топкой. Очень нам нравится, мы довольны. Попробую показать с разных сторон. Вот видите, какая открытая топка. И даже находясь в другой стороне комнаты, уже я зашла почти за камин, я вижу огонь. А еще хочу показать ноу-хау данного камина, который тоже предложил нам мастер Владимир. Там, где уже камин начинает сужаться, начинается его труба, он отделан гипсокартоном, который заклеен кафелем. И вот тут сделана такая дверка. Внутри труба от камина. И вот это такая, как это называется, проветривать камин, трубу, чистить. А еще поддувало. А еще вот здесь у нас такая шторка, можно полностью вот так перекрыть трубу. Ой, сейчас только опа. Вот. Это там шторка внутри трубы заделана, чтобы перекрывать трубу, когда нужно сделать тепло. Вот. И вот эта шторка, дверка просто закрывается, и ничего не видно. Храним мы там все, что требуется для камина. Спички, газ. А сама топка, вот видите, ее видно со всех сторон. Спасибо мастеру Владимиру. Мы этим камином пользуемся постоянно. Он не дымит, дает много тепла. Вот. Нам очень нравится, мы очень довольны. Всем рекомендую.